Мне очень понравилась игра, прежде всего то, что тяжелейший перелет был. Играли три дня тому назад, успели восстановиться, вышли с желанием и продемонстрировали свои сильные качества и играли с первой до последней минуты, что болельщики, которые пришли, я думаю, получили удовольствие от сегодняшней игры. Великолепные мячи. С каждой игрой я вижу, что команда набирает, и команда понимает мысль, которые тренерские задуманные. И меня очень радует то, что выпускаются молодые ребята и выходят и не портят картинку на футбольном поле. Это меня радует больше всего. Пик формы всегда говорят, когда команда выигрывает. Если команда будет продолжать выигрывать, будем считать, что они на пике формы. Но сегодня, я считаю, кондиции после такого тяжелейшего полета, я летал с командой и, знаешь, по себе ощутил это, находясь после игры три часа в аэропорту, пока с допинга приедут, потом перелет четыре с половиной часа и прилететь и сутки не спать, потом вы знаете трагические события, это все поехали на похороны Андрея Гусина, поэтому Восстановиться сегодня, выйти и показать хорошую игру. Прежде всего, созидательную в атаке. Это дорогого стоит. Почему? Потому что Волынь тренирует очень хороший тренер, квалифицированный. Он знает, как играть против таких команд, как выстраивать оборону. Но сегодня мы были значительно сильнее. За счет индивидуальных качеств, за счет быстроты в атаке мы победили.